Иван Мурзин, тренер баскетбольного клуба Гарла. Спрашивайте. Что вас интересует? Ваше мнение об игре. Мнение об игре. Хорошая игра. Хорошая игра. Мне нравится баскетбол. Кто-то выиграет, кто-то проигрывает обязательно. Нет ничьих, как в футболе, например. Хорошая игра. Я думаю, что... доволен своей командой, играли против Чемпионы регулярного сезона. Первое место занимает команда довольно-таки ровно участников. Кубка четырех. То есть интересная команда, хорошо укомплектована. Поэтому доволен игрой именно в первую очередь отдачей. Но выиграть подбору в удивильника, это, я думаю, чего-то стоит. У нас проблемы всегда были по сезону, по этому компоненту. Сегодня мы более строго сыграли именно под кольцом. Все-таки с большими у нас пока еще не, не можем справиться с большими. У нас 21 очко Лайнес, 15 очков Кикерт, 10 очков Анисимов, 45 очков из 80. Больше половины забивают большие. Ну и Трехочковые сегодня. Вы видели хороший процент Трехочковых, показали в отличие от нас. 13-1 у нас и 31-12 Трехочковых удивит. Но несмотря на это, дали бой. и... Это плей-офф и каждая игра на вес золота, поэтому будем биться дальше. Все пытания. Да.